Друзья, всем привет! Хочу поделиться, значит, выхлопом на своем Кае К1. А именно, как он звучит. Вот этот наш звучок. То есть, здесь движок уже аналог Honda, то есть тут клапана, все дела. И звук здесь уже такой козырный, как настоящий мотокроссовский. Ну, хотя как настоящий мотокроссовский. Поэтому я и хочу снять для любителей такого жесткого звука, который брум-брум. Потому что есть же мотокроссовские мотоциклы, у которых вот это вот бзын-бзын работает. Такой вот выхлоп. А есть, который брум-брум. Вот этот бзын-бзын мне, например, никогда не нравился. Он даже, как знаете, душу не заводит. А вот этот звук грубый. Это вообще сказка. Сейчас я его заведу. И вот на расстоянии послушайте. Просто, ну, камера, может, конечно, не то. Вживую, мужики, просто вот его завел, чуть погазовал. И уже душа раскрылась, уже хочется ехать, прокатиться. Давайте сейчас заведу и послушаем. Вблизи поднесу, погазуем. И потом скажете, вот звук вот от японского красача, который с таким же вот грубым, да, не безумным, который, а вот когда на мотокросс приходишь, вот эти вот красачи там, да, Ямахи, Фигахи, японские самые милые. Вот звук один в один, ничем не отличается. Вот сейчас увидите. Там уже бензин кончается, ну ладно. Короче, вот так вот вблизи, я не знаю, насколько она будет передавать. Движочек вообще шепчет. Сейчас на данный момент 5 моточасов на обкатке. Так, сбоку немного, так, по-разному звук. Вот тут такой вот звучок, мужики. Я еще раз говорю, не знаю, как там на камере, но я думаю, примерно вы поняли. А вот так вот вживую вообще прям грубый басистый звук. Вообще просто сказка. Прям он и на низах приятный, и на верхах, блин, офигенский. Поэтому так я чисто вот для себя всегда хотел, ну, из китайских Кая. Потому что когда пошли вот эти все китайские мотоциклы, посыпались прям реальные отзывы от людей именно на Кая. То, что, ну, конечно, китайский бренд, и в сравнении с остальными там моделями, да, самый такой живучий. От многих слышал, что очень крепкий. То есть ни одного плохого комментария, там из сотен комментариев, я не видел. Поэтому приобрел каевский. Кто говорил, что если на нем даже там прыгать, фиги быть, он живет. А если просто кататься, то он очень-очень долго живет. То есть мотоцикл надежный. А позже сейчас обкатку пройду. Сниму немножко, могу на него обзорчик. Так что еще, кому интересно, какие вопросы, пишите, задавайте вопросы в комментариях. Всегда всем отвечу. Все, мужики, всем счастливо. Всем рекомендую Кая.